Ебать, это просто пиздец. Блять, это белки. Блять. Все, ладно, смотрим дальше. Бля, мне очень страшно. Бля, спасите. Бля, помогите. Я сейчас буду плакать. Надо Так разрезать. себе золо лезет. Я сейчас носу в штаны. Прислушайся к этому звуку. Понимаешь, мне не надо к нему прислушиваться, потому что этот звук был слева от меня. У меня здесь окно. Вам не видно? Ну все, я не буду поворачивать. Ну, короче, у меня вот тут окно, вот мой стол, вот тут окно, оно сразу, я сижу у окна, и я же слышу звук, типа, окна. Просто посмотри в окно, я посмотрела. Меня от страха аж затошнило. Да какой ветер, по-вашему, ветер стучит? Нет, это дождик с крыши. Дождя нет. Бля, ребята, я сейчас сознание потеряю. Это мама коряги, думаете?